Осознание. Смерть наблюдаете вы в окружении, но для себя вы ее не найдете. Задумывались ли вы когда-нибудь о том, что всех нас ждет? Даже те, кто посмотрел наш предыдущий ролик и воспользуются нашими рекомендациями, даже такие люди когда-нибудь сами захотят покинуть этот мир. Боитесь ли вы умирать? Давайте поговорим о природе страха. Ведь мы боимся ничего-то страшного или опасного. Мы боимся того, чего не знаем того, что непонятно. Представьте себя в полночь на пустынной улице. Вдруг вы слышите громкий шум и скрежет металла, и ничего не видите. Жутко, правда? А теперь представьте, что вы увидели, как этот же шум издает спрыгнувшая с крыши кошка. Такого шума вы уже не боитесь. Вы его понимаете. Если вы вспомните большинство пугавших вас ситуаций, то увидите, что самое страшное было в том, что вы не знали, что же произойдет на самом деле и чем все это закончится. Мы боимся неизведанного. Как только мы начинаем осознавать ситуацию и ее реальный ход, мы перестаем бояться. Чем больше знания, тем меньше страха. Запомните эту формулу. Она нам еще понадобится. Что если я скажу вам, что смерти нет, скорее всего, вы легко примете это на веру. Ведь это приятная концепция. Вы много раз ее слышали. И бояться тут нечего. Обычно мы не думаем об этом. Зачем думать о том, что так далеко от нас? Мы не живем с мыслями о смерти и не испытываем страха. Но вот та или иная ситуация в нашей жизни обостряется, и эта мысль приходит. Страх начинает медленно просачиваться в ваше сознание. Страх неизвестности. Что ждет за этой чертой? Есть ли что-то? Говорят, оттуда никто не возвращался. И мы можем только гадать, гадать и бояться. И этот страх сковывает нашу жизнь. Если разобраться, на нем построена весьма успешная система управления человеком. Но чем больше знания, тем меньше страха. Я расскажу вам несколько историй, чтобы вы знали больше. Там, за чертой, вам пригодятся некоторые правила, но не будем спешить. Спешить нам некуда. Этот случай произошел с главным конструктором АКБ «Импульс» Владимиром Ефремовым и был опубликован в журнале «Научно-технические ведомости Петербурга». Владимир Григорьевич, крупнейший специалист в сфере искусственного интеллекта, принимавший участие в пуске Гагарина, сделавший большой вклад в создание ракетных систем. «Нет конца жизни», — говорит Владимир. «Там иная жизнь, совсем другая». 12 марта 1983 года, находясь у сестры в ее доме, у него произошел приступ кашля. Не мог сделать полноценный вдох. Тело не слушалось, сердце перестало биться. Но сознание работало, было легко, более страха не было, только истинное удовольствие. Был полет по большой трубе. Удавалось менять скорости и направление полета, а также возвращаться в место, где уже пролетал, представив его в мыслях. Появилась дурная мысль, дополняет рассказ Ефремов. До какого момента можно менять мир? В мыслях смоделировал представление своего сломанного телевизора и узнал абсолютно все о нем и о его поломке. После возвращения поменял сломанную деталь и телевизор заработал. Мысль обладает безумной силой. Конструкторское бюро давно не могло решить сложную задачу с крылатыми ракетами. Он представил эту схему, обнаружил проблему во всех гранях. Решение пришло, и в дальнейшем оно было использовано на практике. Через 8 минут делавшая массаж сердца сестра ощутила вибрацию, и Владимир Ефремов снова начал дышать. 9 апреля 2001 года на телеканале России в 12 часов дня проходила демонстрация документального фильма «Однажды я уже умирал», посвященного Рушенбаху, человеку, которого относят к людям, составившим национальное достояние Отечества. Это знаменитый ученый, один из основателей космонавтики, лауреат многих премий, Кадры фильма, в которых он рассказал о своем пребывании за чертой смерти, потрясают. Спокойно и просто академик рассказывал, что два года тому назад ему пришлось умереть. «Я был там, я все видел. Мне был дан выбор. Передо мной были две дороги. Одна вела прямо, и там виднелся яркий цветной мир. Много зелени, света. Это была дорога к смерти. Вторая поворачивала направо. Там был виден заплеванный, замызганный мир в серых тонах и там двигались какие-то люди. Это была дорога в жизнь. Я выбрал жизнь, и теперь я не боюсь умирать. Интересен случай с Галиной Лагодой, которая стала жертвой автоаварии. Женщина чудом не скончалась на месте. Врачи диагностировали многочисленные переломы, разрыв тканей в области почек и легких. Был травмирован мозг, сердце остановилось и давление упало до нуля по воспоминаниям Галины, перед ее взором вначале возникла пустота бескрайнего космоса. Через какое-то время она обнаружила себя стоящей на площадке, заполненной неземным светом. Женщина увидела человека в белых одеждах, которые излучали сияние. Видимо, из-за яркого света лицо этого существа было невозможно рассмотреть. Мужчина задал вопрос, что привело ее сюда. На это Галина сказала, что она сильно устала и хотела бы отдохнуть. Мужчина с пониманием выслушал ответ и разрешил ей немного побыть здесь. Но потом велел возвращаться назад, поскольку в мире живых ее ждет много дел. Когда Галина Лагода вернулась в сознание во время осмотра ее переломов, она вдруг спросила врача-ортопеда про его больной желудок. Доктор был ошарашен вопросом. После возвращения Галина стала видеть болезни и нести исцеление. Пережившие клиническую смерть рассказывают, что видели свет в конце туннеля, прощались с родственниками, смотрели на свое тело со стороны и испытывали ощущение полета. Многие ученые относятся к этому скептически, ведь мозг в этом состоянии практически полностью прекращает свою деятельность. Отсюда следует, что в состоянии клинической смерти человек в принципе ничего не может чувствовать или переживать. Но люди чувствуют. Ответами служили различные теории, от разновидностей быстрого сна до банальных галлюцинаций. Но всегда оставался вопрос, почему люди видят, во-первых, подобные друг другу сюжеты, а во-вторых, все они связаны непосредственно со смертью. На сны или галлюцинации это никак не тянет. Последние научные разработки в этой области говорят о том, что все эти явления имеют место быть, и смерть – это не конечная инстанция. Материалы исследований и опытов, которые опубликовали в научных изданиях Питер Фенвник, Лондонский институт психиатрии и Сэм Парин, Центральная клиника Саутгемптона доказывает, что сознание человека не зависит от мозговой деятельности. Мозг лишь выполняет функции живого телевизора, принимающего и преобразовывающего волны. А значит, сознание продолжает существование и после смерти физического тела. К таким же выводам пришла знаменитый нейрофизиолог Наталья Бехтерева, считавшая, что посмертные феномены в действительности существуют. В течение долгого времени она работала в реанимации, наблюдая десятки возвращений с того света. Реанимированные описывали черный тоннель, полет и яркий свет в конце тоннеля. При клинической смерти сознание или душа выходит из тела и получает информацию, которую после возвращения в тело обрабатывает мозг. Более того, во время клинической смерти происходит своеобразная перезагрузка мозга. Активизируются самые древние участки которые ранее не использовались. Именно они наделяют человека необычными способностями. Во время боев в Афганистане взвод Вильни Мельникова попал под минометный обстрел. Он один из 13 остался жив, но был тяжело контужен. 25 минут находился без сознания. Около 8 минут его сердце не работало. Однако, вернувшись, 23-летний парень понял, что стал другим человеком. Вильни Мельников сегодня говорит на 140 языках, в том числе исчезнувших. Как и многие другие люди, оказавшиеся в состоянии клинической смерти, Вилли Мельников не хотел возвращаться. Чтобы сложить полную картину, давайте обратим внимание еще на несколько историй. Очень убедительно описывает свое посещение тонкого мира Артур Форд, который, находясь в тяжелом состоянии в больнице, вдруг обнаружил, что плывет над своей кроватью. Меня охватило чувство покоя, ощущение того, что все будет хорошо. Затем я погрузился в пустоту, в которой не существовало времени. Когда ко мне вернулось сознание, я обнаружил, что лечу сквозь пространство. Затем Артур описал зеленую горную долину, где его встречали знакомые люди, о которых он знал, что они умерли. Американский психиатр, автор книги «Жизнь после жизни» Раймонд Моуди первым в истории медицины проанализировал рассказы тысяч людей, которые были реанимированы врачами. Он описал наиболее частые ощущения. Это звуки, похожие на гудение, ощущение полета через туннель или парения в небесах, встречи с умершими людьми или светящимся существом, эпизоды прошлой жизни. Вот несколько описанных им примеров. Мне было 11 лет, и мы с моим братом работали в лунопарке. Как-то днем мы решили поплавать. Я почему-то стал тонуть почти на самой середине озера. Я барахтался, и вдруг я почувствовал, что нахожусь вдали от своего тела, вдали от всех, как бы сам по себе, я видел свое тело со спины и немного справа. Я казался себе двойником. Как можно легко себе представить, у людей, обнаруживших, что они попали в подобное положение, возникают совершенно непредсказуемые мысли и чувства. Они удивляются, что с ними происходит, почему они вдруг видят себя со стороны как посторонние наблюдатели. Некоторые относятся к этому более спокойно, а иногда даже безразлично, и не испытывают привязанности к своему телу. У меня был выбор. Поначалу я не хотела возвращаться в свое больное тело, но я видела, что могло бы произойти, если бы я умерла. Рассказывает свой клинический опыт Анита Мурджани. Когда все думали, что Анита находится в коме, сама женщина обнаружила себя в прекрасном месте, одновременно осознавая, что реально происходит вокруг. Я не понимала, почему люди вокруг выглядели такими грустными. Анита даже видела, как ее брат бронирует билет на самолет, чтобы прилететь и увидеть ее. Время текло нелинейно. Казалось, что все происходило одновременно. Я увидела, что цель моей жизни и цель жизни моего мужа переплетены. Если бы я умерла, он бы последовал вскоре за мной, потому что не смог бы выполнить свою миссию. Удивительно подробно описала свой внетелесный опыт польская художница Алиция Зентик. После безуспешных попыток привлечь внимание окружающих, она увидела белый луч, передвигаясь по которому попала в удивительной красоты страну, краски которой нельзя сравнить ни с чем на земле. Дальше у Алиции состоялась беседа со светлым духом. У женщины был выбор. Она решила вернуться, чтобы описать сказочную страну людям, и сразу же попала в туннель, после чего очнулась на больничном столе. Вторая клиническая смерть Камы Арефьевой длившаяся около восьми минут, врезалась в память на долгие годы. На восьмом месяце беременности у женщины начались преждевременные роды. Когда уже подъезжали к медсанчасти, она вдруг поняла, что смотрит на все происходящее сверху. И тут перед ней распахнулись золотые ворота. Ее встречал молодой мужчина в белом одеянии. По ее словам, она попала в какой-то город богов. Женщина рядом пояснила ей, у каждого свой город богов. Ты попала в свой город, но твоего дерева здесь нет. Когда же вышло время, ее настойчиво стали провожать из этого города. Я стала упираться, вцепилась в ворота и говорю, я не уйду отсюда, вспоминает женщина. А меня осторожно отрывают от ворот и говорят, иди домой, тебя ждет сын. Когда она вернулась, оказалось, что она семь дней провела в коме, и у нее действительно родился сын. Итак, теперь давайте попробуем собрать все услышанное вместе и отметим важные для себя моменты. Первое. Сознание не умирает. Когда умирает тело человека, его сознание не прерывается, он продолжает жить. Чаще всего человек чувствует удовольствие и блаженство, реже панику, которая быстро проходит. Второе. Туннель для входа и выхода из тела. Первое ощущение – полет сквозь подобие тоннеля, колодец, шахту. Тоннель – это позвоночный столб в теле человека, через который душа выходит из него. В определенный момент может стать виден перекресток с разными ответвлениями и разными цветами. Это выходы к различным энергетическим центрам человека. Лететь надо прямо на белый свет. Помните, что в этом мире многое подчиняется силе вашей мысли. Третье парение над телом. Как только сознание выходит из тела, человек видит себя со стороны. Видит и слышит все, что происходит возле тела. И обычно не может понять, почему на него никто не обращает внимания, не помогают ему. Человек еще не осознает, что он уже в другой мерности. Важно не пугаться и вспомнить, что уже слышали о таких ситуациях. Вы – это в первую очередь дух, тонкое сознание, и тело лишь ваш скафандр, который может износиться. Вы же меняете старую одежду на новую. Четвертое. Безграничная сила мысли. Сознание человека в этот момент не имеет ограничений. Вы можете передвигаться во времени и пространстве лишь подумав. Можете поставить перед собой любую задачу и найти решение. Можете представить место или человека и моментально увидеть его. Постарайтесь использовать силу вашего раскрытого сознания для решения сложных вопросов, если вы планируете возвращаться. Пятое. Встреча и общение. Возможно, вы окажетесь в центре прекрасной поляны или на вершине горы, либо в другом приятном месте, и вам встретится человек в белых одеждах. Кого-то встретят его ушедшие родные и близкие. Третьи могут увидеть Бога или ангела, как они себе их представляют. Дальше вас может ждать посещение божественного города, переход через реку, преодоление огромной стены, общение со своими предками и обретение ответов на свои вопросы. Вероятнее всего, вы встретите после смерти того, в кого верили всю жизнь, и направитесь туда, куда направляли ваши мысли во время жизни. Шестое. Обзор прошедшей жизни. Некоторым людям приходилось проживать основные события прошедшей жизни, переживать их заново, погружаться в свой опыт, плохой и хороший, чтобы прийти к пониманию результатов прожитого. Седьмое. Выбор за вами. Часто люди описывают, что у них был выбор уйти или остаться в новом мире. Это как минимум два варианта, но есть и другие. В интернете можно найти множество свидетельств реинкарнации, когда люди помнят прошлые жизни. Это повторное рождение. Также существует инкарнация, которая представляет собой кратковременное воплощение для выполнения каких-то задач. То есть, по сути, подселение. Этим механизмом древняя культура объясняет феномен раздвоения личности, как и излечение от этого недуга. Итак, существует целых четыре варианта развития событий, если ваш час пришел. Если вам будет предложен выбор, задумайтесь, все ли дела в мире людей вы завершили. Восьмое. Возвращение в тело. Подумайте, что удерживает вас в мире людей, что вам нужно еще сделать, что привязывает вас. Скорее всего, эта мысль вернет вас в тело. Так часто перед возвращением люди слышат голос, который говорит, что они еще не завершили свои земные дела, поэтому отправляются назад. Девятое. Сверхспособности. Да, многие люди, перешагнувшие за черту, раскрывают в себе необыкновенные свойства и качества. Но что точно получает практически каждый, так это переосмысление собственной жизни. Может в этом и смысл? Напишите, что думаете в комментарии. Тема загробной жизни, ключевая в мировоззрении человека. Мы уже не раз касались ее. В нашем ролике ⁇ Почему предки не боялись смерти ⁇ мы рассказывали об отношении славян к этому рубежу в жизни человека, о том, что же ожидало их после перехода, где находится рай и ад, как попасть в Валхал и многое другое. Обязательно посмотрите, если не видели его раньше. Этот важнейший информационный пласт безграничен, и нам еще будет что рассказать вам на эту тему. Например, какие обряды и традиции наших предков посвящены этому периоду? Что происходит дальше и куда попадает человек на 9 и 40 день? Что такое внетелесные переживания и как их изучают? Оцените это видео, чтобы мы поняли, что стоит разрабатывать эти темы. Чем осознаннее жизнь человека в этом мире, тем легче его переход на новую ступень развития. До новых встреч на нашем канале. Не забудьте подписаться и включить колокольчик. Впереди еще много интересного. Всегда ваше осознание.